и mm -hmm. а вот этот проблема, который мы сейчас с вами а, почему-то называет болевым, относится к разделу болевых контролей. Мне это непонятно почему. А, болевой контроль это значит, что вы можете причинять человеку боль и таким образом контролировать его движение. Ну, то есть не позволять ему что-то делать, либо заставить его двигаться как вам нужно. Как в этом положении удержать человека, я, например, не знаю. То есть, если вы человека взяли в захват, сделали ему больно, ничего не мешает ему дернуться, кувыркнуться, там, сделать что-то еще. Если только вы его не впечатали в пол не легли на него сверху в этом спать. Тогда это будет действительно болевой контроль. В стойке же болевого контроля реально не будет. Ну, я не представляю, как ты Тем не менее, тем не менее, мы должны понимать, для чего эта техника нужна. Эта техника нужна не для того, чтобы сделать человеку кратковременно больно и держать его в этом положении. Это сказка. Эта техника нужна для того, чтобы сделать человека инвалидом. То есть, бух, травмировать ему локоть. Вот, После этого, смотрим внимательно, камера есть, на один раз хватит. То есть травмировать ему локоть тяжело, что совершенно не говорит о том, что он перестанет драться или что вы можете заставить его входить какого как в этом положении его куда-то вести. Никак. Все равно после этого вам нужно что-то сделать. Либо перевести его там, на загиб руки за спину, либо как, перевести на какой-то другой прием. Но ну, удержать его в таком положении и вести невозможно. Поэтому этот прием – это просто элемент, нужный для того, чтобы человека травмировать. Вывели руку – создали травму. Нанесли удар – закончили. Либо вывели на болевой пул на пальцы с которого подняли его потом и повели туда, куда он нужен. Либо отсюда же сделали то, что мы с вами делали до этого. Здесь уже можете его контролировать, выполнять какие-то захваты, какие-то контроли. Когда человек лежит. Еще раз. Значит, сейчас мы с вами объединяем технику эту и технику, которую мы делали до этого. Мы с вами делали это шагом назад. Значит, сейчас мы при атаке сзади атакуем локтевой сустав, травмируем руку человеку. Вот положение его руки. Мизине сверху, прошу Левая нога быть на месте. Я прокидываю обратно. То есть мы работаем по прямой линии. Мы здесь, перевели руку. И мы здесь.